Доброго ранку знаєте завжди приємно розповідати про перемоги наших спортсменів, і от цей змагальний рік розпочався досить дало для представника нашої обласної федерації дзюдо Вадима Велкова. У Львові проходив чемпіонат України, де Вадим не просто переміг, а переміг п'ятьох суперників і чотирьох з них достроково. Але про це згодом, отже, гості нашої програми це Сергій Нечмоня, головний тренер збірної області дзюдо, і Вадим Велков новоспечений чемпіон України. Сергій, розкажіть спочатку про підготовку до цих змагань. Наскільки ви вірили в те, що Вадим зможе привезти золоту медаль зі Львова? Ну, насчет золотой медали я не буду говорить, что я знал, что она точно будет. Но, по крайней мере, что призером Вадим должен был быть это 100%. Перед этим в ноябре месяце проходила такая же Украина, где участвовали, в принципе, эти же его противники. Вадим на этом чемпионате стал третьим, проиграл за выход в финал спортсмену из Одессы Сергею Марушкину. Но на этой Украине сложилось так, что Вадим реванш Здіяв, вийшов в фінал і доказав, ну, доказав свою силу і совершил обіцятельну перемогу в фіналі. Вадим, п'ять суперників, п'ять перемог, чотири достроково. Давай згадаємо, як ти йшов до фіналу, як перемагав суперників. Я знаю, що як не дивно, що найскладніша сутичка була все-таки в півфіналі. Да, так, так воно і було. Першу зустрічу я почав вивчати суперника. И получилось так, что я подумал, да не, надо меня атаковать. Ну и сделал атаку, бросил на чистую спину, на япон. Вторую так же само делал, да и третью тоже так же. Ну четвертая было трудно. Ну, обдумал все и получилось так, что смог одержать победу. За баллами? Э -э -э за наказание шида финальную встречу так получилось, Он вообще не волновался, вышел и отборолся, как по мне, хорошо. Так и получилось у меня. Сергей, я знаю, что вы возили команду, скажем, не из одного Димы, а, конечно, были еще спортсмены. Как вы не выступили? Были представители Светловодска, был представитель Маловицкий, и были представители Смолина, девочка ездила. Марина Свиридова, она заняла пятое место, к сожалению, уступила в схватке за выход в финал и потом уступила в борьбе за бронзовую медаль. Ну, пятое место – это тоже достаточно высокий результат. Но остальные ребята, к сожалению, закончили борьбу еще на ранних стадиях соревнований. Ну, что еще по борьбе Вадима хочется отметить. У нас были там призеры чемпионатов Украины, был чемпион Украины. В 2011 году. Ну это ребята у нас были, так можно сказать, легкого веса. Вадим 90 килограмм это такая престижная весовая категория, где уже борются такие Бухтарь. парни. Да, парни достаточно развитые физически. И победу одержать в такой весовой категории очень престижно. И у нас как-то вот исторически в Кировораде таких вот крепких ребят больших не было. Вот Вадим. Новое у нас поколение. Дзюдоїстів. До речі, Вадим, якраз 90 кілограмів це вага, де виступає, ну, поки що не конкурент, який джавань Ябаль, який у консолідованому заліку представляє Київ кіровоград але все-таки можливо з часом, як ти відчуваєш сили кинути виклик цьому спортсмену? Да, так, звісно. Ну, Хотілося б поборотися з ним. Ну, у всіх шанси є. Так. Ну, і скажіть, Сергій, зараз дуже багато ми вже говоримо про те, що не наносячи ще, але все-таки вже фактично там менше півроку до Олімпійських ігор. І якраз мова йде про те, що всі прагнуть дуже, щоб нарешті спортсмен з Кіровоградщини був представлений на головних змаганнях чотиригріччя. Якраз у Каджані Балі, який, ну, в майбутньому сподіваємося, конкурент Вадима, це найкраще виходить, тобто в нього найбільші шанси поїхати до Ріо-де-Жанейро. Да, действительно, у Кеджио есть шанс и довольно-таки неплохой. На сегодняшний день он, ему не хватает трех баллов рейтинговых, чтобы попасть в заветное число участников Олимпийских игр. Но у него есть шанс отличиться. Еще осталось три престижных турнира, один из которых будет проходить в это воскресенье в Дюссельдорфе, Гран-при Дюссельдорфа. Также будет еще гран-при Тбилиси через две недели, будет гран-при Самсуна в Турции. И финальный старт это чемпионат Европы будет в Казани в апреле месяце, в России. И после этого чемпионата Европы закрывается уже рейтинговый лист. И на начало мая мы уже будем точно знать, кто из спортсменов, ну и Кинжао, и другие члены сборной команды страны, кто из них попадает на Олимпийские игры. Ну, шансы ну, довольно-таки неплохие. И все мы надеемся. Кировограде или руководство, и, что Кеджо попадет. Тем более, вот, ну, еще так развить тему 90 килограмм, она для украинцев всегда была успешной. Э, у нас э, в Украине две олимпийских медали, 90 килограмм, это Роман Гонтик и Руслан Маширенко. У нас трехкратный чемпион Европы в этой весовой категории, это Валентин Греков. Э, тот же Кинжал, чемпион мира по молодежи в этой весовой категории. Есть чемпионы Европы по молодежи в этой высокой категории. И будем надеяться, что Вадим продолжит эту славную традицию парней 90 килограмм. И тем более, что мы готовимся уже к стартам. Это будут три старта рейтинговых, где тоже надо будет набрать необходимый рейтинг для участия в чемпионате Европы. Вот 1 первый, 12 марта, это будет в городе Загреб, в Хорватии. Мы готовимся к нему и надеемся, что выступим удачно. Наберем рейтинг, который нам позволит выступить на чемпионате Европы, который будет проходить в начале июля месяца в городе Ваата, Финляндия. Вадим, как тревожит подготовка до чемпионату Европы? И насколько ты считаешь, что эта победа поможет тебе почувствовать ну, уверенность в собственных силах, чтобы потом успешно выступить уже на Европе? Ну, я чувствую свои силы, что можно бороться. У нас парни в Украине ничем не хуже ну, тех. Європейців. Чувствую Чувству свої сили, тренування хороші, Сергій Ніколайович проводить. Ем... А от скажіть Сергію, якщо взяти, ну, зрозуміло, що прогнози в спорті це навдячна річ, але все-таки наскільки шанси у вагомі у Вадима, щоб успішно виступити вже на континенті? Ну, шансы есть у любого спортсмена, не только у Вадима. Ну, анализовал соперников? Да. Ну, мы, к сожалению, еще их не видели, этих соперников. Вадим, получается, у нас чемпион Украины молодой. Он по своему возрасту младше тех основных своих соперников, у которых он выиграл на чемпионате Украины. И он еще не принимал на официальных стартах по этой возрастной категории до 18 лет. Поэтому мы не знаем его противников. Ну, будет первый старт у нас пристрелочный, мы познакомимся. Я там, ну, знаю, допустим, там, пофамильная страна, а так, что в ну, это мало кто знает, потому что это первый официальный старт для всех кадетов, для всей Европы. Ну, обратно, что у нас 90 килограмм, славная история, и 90, и тяжелый вес, это как бы украинские веса, где у нас ребята всегда выступают достаточно уверенно и вселяют в этот, ну, меня как тренера оптимизм. Ну, и хотелось бы, что добавить там, ну, Вадим стал чемпионом, там это не только лично моя заслуга, э, работает у нас коллектив, и каждый там вносит э, э, свою лепту. Вадима в секцию дзюдо привела мама с папой, первый тренер Герс Наталья Николаевна, которая вот азы дала ему, научила страховки, научила первым приемом, ну и там дальше мы уже подхватили, готовить, ну и все тренера, которые работают в школе, я не всегда бываю на тренировках, уезжаю в командировку, кто-то меня заменяет, с кем-то в один ездил в лагеря. То есть это плод, так сказать, коллективного труда, коллективной работы. Ну и когда мы работаем коллективно, когда сильный коллектив, всегда будет достойный результат. Вадим, кто кумир у спорте и какая у тебя и ну, мрия? Мрия стать чемпионом мира, ну, Европы, вот это желательно стать бы в троечку, либо первым. Куміри, ну, там, кіджавані балі. Ну, треба них вист... ну, поставити ціль, щоб добитися всіх своїх можливостей і ціль. Так. Сергій, ну на завершення нашої програми, розкажіть про те для наших глядачів в першу чергу, де ж можна тренуватися, займатися вашим олімпійським видом спорту, щоб стати таким чемпіоном, як Вадим. Ну, Достаточно розвита у нас до. Только в Керате в области. В Маловицке есть секция в Зудо, в Смолина есть зудо, в Голованевске есть зудо, есть в есть в Зудо, в Александрии есть Зудо, в Александровке есть секции, ну и в самом непосредственно Светловодске есть. В Кировограде это КДСШ США э, номер три горосполкома. Наша областная школа Ника. И, ну, и зала находится на поселке Горном, спортивный клуб Зирка. Виша, Кадыс номер 3, улица Чмеленко. То есть, ну, в любую спортшколу могут обратиться и всегда подскажут, даже если нет дзюдо, всегда, я думаю, наши коллеги направят секцию дзюдо, подскажут, расскажут. Ну, и мы всех рады будем видеть, от мала до велика. Дзюдо – прекрасный вид спорта, не все могут быть чемпионами, но дзюдо однозначно гарантирует, что человек будет расти развитой гармоничной личностью. Завершення нашого ранку ефіру хочу побажати гостям нашої програми, представникам обласної федерації дзюдо, вже за місяць буквально привести золоту медаль не з України, а з Європи. І сподіваємося, що якраз за місяць ми зустрінемося в нашій студії, щоб розповісти про чергову вершину Вадима Велкова. Всього найкращого.